Обратите внимание на этот жест. Большой палец засунут между средним и безымянным пальцами левой или правой руки. Подпишитесь на канал, чтобы иметь доступ ко всем жестам, которые помогут вам понять человека, а не его слова. С вами словарь жестов. Если описанный жест воспроизводится правой рукой, все ее действия продиктованы рассудком, она совершенно невосприимчива к эмоциям других людей, ее поведение управляется фрустрацией. Если данный жест воспроизводится левой рукой, подобное телодвижение предвещает временный или окончательный разрыв или расставание. Эта интерпретация касается контекста любовных отношений. Иногда зажатие большого пальца между средним и безымянным фиксируется у человека, расставшегося с партнером по браку. В любой другой ситуации можно объяснить имеющиеся факторы следующим образом. Вы совершенно напрасно тратите все силы и эмоции. Ваша цель удаляется по мере того, как вы продвигаетесь вперед в дискуссии.